О перспективах развития Дальнего Востока говорят у нас давно. Даже было создано отдельное министерство. Сейчас готовится законопроект по созданию территорий опережающего развития в Дальневосточном федеральном округе. Государство же готово потратить на это 57 миллиардов рублей. А в чем же особенность этих территорий? Во-первых, это налоговые преференции, достаточно широкие, начиная со снижения налогов на прибыль, налоговые каникулы по НДПИ, существенное снижение страховых взносов, далее ускоренное возмещение НДС, налоговые каникулы по налогам на землю, имущество. Следующее – это уменьшение административных барьеров с режимом свободной таможенной зоны, упрощение оборота земельных ресурсов. Первым из якутских политиков с положительной оценкой ТОР выступил мэр столицы республики Айсен Николаев. Мы очень много говорим о развитии Дальнего Востока, вообще все говорим, да, начиная с президента страны и вот до журналистов, мы все это обсуждаем. Но, к сожалению, вот поручение, которое дал Владимир Владимирович Путин в прошлогоднем своем послании, например, вот в этом году тоже он до вопросов Дальнего Востока коснулся, они очень медленно реализуются. Вот. Мы не видим, по крайней мере, до последнего времени не видели уже таких реальных шагов со стороны, в целом федерального правительства, может быть, да, по решению тех или иных вопросов. И я очень рад, что вот те усилия, которые предпринимал полпред и предпринимает полпред по Дальнему Востоку Юрий Петрович Трутнев, и Министерство по развитию Дальнего Востока наконец-то начинает давать уже какие-то конкретные результаты. Вот сейчас этот законопроект, точнее закон, да, по развитию территорий социально-экономического развития опережающего, это практически единственный на сегодняшний день созданный в последнее время механизм развития территорий. Потому что никаких, просто словами Дальний Восток не разовьешь никак. Мы должны иметь какие-то экономические механизмы. И этот механизм, как раз создание таких территорий, на мой взгляд, позволяет на Дальнем Востоке, в субъектах Российской Федерации, которые там расположены, создать такие точки, которые в последующем могут стать локомотивами такого роста. Вот. И с этой точки зрения я всецело поддерживаю этот законопроект и считаю, что эти территории опережающего развития и у нас в республике должны быть созданы. Вот. И ведь речь идет о чем? О том, что эти территории опережающего социально-экономического развития, там не говорится речь именно о, скажем, добыче сырья. У нас же, как Дальний Восток, всегда ассоциируется с тем, что мы там добываем сырье, алмазы, золото, уголь, нефть, газ и вывозим. Вот. А вопросы уже дальнейшей переработки, создания добавленной стоимости, создания на базе этого дополнительных рабочих мест на уже территориях самих субъектов, к сожалению, мы как-то до этого не доходим. А вот как раз эти ТАСЭРы, они позволят нам на территории субъектов получить механизмы как раз создания инновационных, новых высокотехнологичных производств. Что касается земли, то здесь я вообще никаких страхов не вижу, потому что эти территории абсолютно локальные, они не распространяются на целые районы или города. Вот, например, по городу Якутску оба проекта, которые сегодня обсуждаются, это вот базальт новые технологии и бриллиантовая долина, они в купе порядка 40 гектаров вместе. Вот. Поверьте мне, у нас в городе Якутске у многих предприятий в собственности находится гораздо большая территория. Вот. И, соответственно, поэтому здесь никаких угроз я не вижу. И наоборот, ведь мы же должны понимать, что эти же объекты, если будут здесь создаваться, те же здания будут строиться, фабрики какие-то, заводы будут делаться в рамках создания ТАСЭРов, они же никуда отсюда не уедут. Они построят, например, завод по базальто-пластиковой арматуре, он же никуда, будет здесь у нас на территории создан. Эта добавочная стоимость будет у нас на территории производиться. Для наших зрителей уточните, пожалуйста, что за бриллиантовая долина? Бриллиантовая долина там, где может быть создана такая территория, где будет организован ювелирно-гранильный кластер по огранке алмазов, созданию, то есть по производству бриллиантов, и уже дальнейшему их, например, уже и созданию ювелирных изделий. Здесь вопросы более сложного характера, потому что, во-первых, здесь у нас ярко выраженных таких местных предприятий, заинтересованных, на мой взгляд, пока, к сожалению, нету. Вот. А во-вторых, там есть очень серьезные вопросы, связанные с налогообложением. И пока у нас разъяснений конкретных в части того, будут ли на территории этой бриллиантовой долины, если она будет создана,
данной льготы по НДС, пока у нас четкого ответа со стороны федерального правительства нет. Вот если будет НДС, то, конечно, там будет интерес. Если НДС останется, то, к сожалению, инвестиционная привлекательность данного проекта, по крайней мере для наших местных предприятий, она будет такая достаточно низкая, к сожалению. Но упрощение оборота земельных ресурсов сейчас настораживает многих. Земельный вопрос всегда очень болезненный и сложный. Об этом мы поговорим в следующий раз. Нашим собеседником станет депутат Ялтумен Иван Шамаев.